Египетская сказка «Два брата». Жили, говорят, два брата от одной матери, от одного отца. Ануб было имя старшего брата, Бата было имя младшего. Ануб тот имел дом, имел жену, а младший брат жил с ним как бы на положении сына. Он, Ануб, изготовлял для него одежду, в то время как тот пас его скот в поле. Он, Бата, пахал, он собирал для него урожай, он выполнял для него все полевые работы. И был его младший брат прекрасным юношей, подобного ему не было во всей стране, сила Бога была в нем. И вот, спустя много дней после этого, его младший брат пас его скот по своему ежедневному обыкновению, и он возвращался к себе домой каждый вечер, нагруженный всевозможными полевыми травами, молоком, дровами и всевозможными другими прекрасными продуктами поля. И он клал их перед своим старшим братом, который сидел со своей женой, и он пил, и он ел, и он отправлялся один в свой хлев спать среди своих животных. И вот, когда осветилась земля и наступил второй день, он варил пищу и клал ее перед своим старшим братом. И тот давал ему хлеба для поля, и он гнал своих коров, чтобы пасти их в поле. Он шел позади своих коров, а они говорили ему: «Хороша трава в таком-то месте». И он выслушивал все, что они говорили, и он вел их к месту с хорошей травой, которой им хотелось. И порученные ему коровы становились все тучнее и тучнее и давали приплода все больше и больше. И вот в период пахоты его старший брат сказал ему: «Приготовь-ка для нас запряжку, потому что поле уже вышло из воды и пригодно для пахоты. Далее приходи в поле с семенами, так как завтра с утра мы будем усердно пахать», — сказал он ему. И его младший брат выполнил все поручения, относительно которых его старший брат сказал ему: «Выполни их». И вот, когда осветилась земля и наступил второй день, они отправились в поле со своими семенами, и они усердно пахали, и их сердца были очень-очень радостны из-за успешного начала их работ. И вот спустя много дней после этого они были в поле, и им не хватило семян. И он, Ануб, послал своего младшего брата, говоря: «Сбегай, принеси нам семян из селения». Его младший брат застал жену своего старшего брата, когда она сидела и делала себе прическу. И он сказал ей: «Встань, дай мне семян, и я снова поспешу в поле, так как мой старший брат ждет меня, не мешкай». И она сказала ему: «Ступай, открой амбар и возьми себе, что хочешь. Не заставляй меня бросать мою прическу незаконченной». И юноша вошел в свой хлев
принес туда большой горшок, ему хотелось захватить больше семян, загрузил себя ячменем и полбой и вышел с этой ношей. И она сказала ему: «Сколько весит то, что у тебя на плече?» Он сказал ей: «Полбы 3 меры, и ячменя 2 меры, всего 5. Вот что у меня на плече», — сказал он ей. И она обратилась к нему, говоря: «Ты очень силен, я ежедневно любуюсь на твою мощь». Ей хотелось познать его так, как познают мужчину. И она встала, схватила его и сказала ему: «Пойдем, проведем вместе часок, поспим. Это будет выгодно для тебя, и я сделаю тебе красивые одежды». И юноша рассвирепел, как леопард, из-за гнусности, которую она сказала ему. И она сильно-сильно испугалась. И он стал говорить ей: «Ведь ты для меня все равно, что мать, и твой муж для меня все равно, что отец, и как старший он вырастил меня. Ах, это страшная подлость, то, что ты мне сказала. Не повторяй мне ее, и я не расскажу о ней никому, и не допущу, чтобы о ней стало известно кому-нибудь из моих уст». Он поднял свою ношу и отправился в поле. И он пришел к своему старшему брату. Они усердно трудились, выполняя свою работу. И вот в вечернюю пору его старший брат вернулся домой, когда его младший брат еще пас своих животных. Затем он нагрузил себя всевозможными прекрасными продуктами поля и погнал своих животных на ночлег в их хлев, находившийся в селении. А жена его старшего брата была охвачена страхом из-за того, что она сказала. И она взяла жиру, тряпочку. Она прикинулась избитой, намереваясь сказать своему мужу: «Это твой младший брат избил меня». Ее муж вернулся вечером по своему ежедневному обыкновению. Он пришел к своему дому. Он нашел свою жену лежащей, притворившейся больной. Она не полила ему воды на руки, как он к этому привык. Она не засветила перед его приходом огня. Его дом был погружен во тьму. Она лежала, и ее рвало. Ее муж сказал ей: «Кто это говорил с тобой?» Она сказала ему: «Никто не говорил со мною, кроме твоего младшего брата. Когда он пришел, чтобы взять для тебя семян, он застал меня сидевшей в одиночестве. Он сказал мне: пойдем проведем вместе часок, поспим. Сделай свою прическу, сказал он мне. Я не слушала его. Разве я тебе не мать? И твой старший брат для тебя не все равно, что отец? Сказала ему. Он испугался, он избил меня, чтобы я не передавала тебе. Если теперь ты допустишь, чтобы он остался в живых, умру я сама. Смотри же, когда он придет, не слушай его, так как, когда я стану его уличать в этом гнусном поступке, он будет клеветать на меня». Его старший брат стал как леопард. Он наточил свое копье и взял его в руку. И его старший брат встал за воротами своего хлева, собираясь убить своего младшего брата, когда вечером тот вернется
чтобы загнать своих животных в хлев. И вот, когда солнце зашло, он загрузил себя по своему ежедневному обыкновению всевозможными полевыми травами и вернулся. Первая корова вошла в хлев и сказала своему пастуху: «Смотри, твой старший брат стоит здесь со своим копьем, чтобы убить тебя. Беги от него». И он услышал то, что сказала его первая корова. Другая корова вошла. Она сказала то же самое. Он заглянул под ворота своего хлева и увидел ноги своего старшего брата. Тот стоял за воротами с копьем в руке. Он положил свою ношу на земь и пустился бежать. Его старший брат бросился за ним со своим копьем. И его младший брат воззвал к Рехарахте: «Мой добрый господин, ты тот, кто отделяет несправедливость от справедливости». Ре внял его мольбам. Ре сделал так, что между ним и его старшим братом появилось большое водное пространство. Оно кишело крокодилами. Один из братьев оказался на одной стороне, другой — на другой. Его старший брат 2 раза ударил себя по руке из-за того, что не убил его. И его младший брат позвал с другой стороны и сказал: «Оставайся здесь до рассвета. Когда засияет солнечный диск, я буду судиться с тобою перед ним, и он даст виновного правому. Ибо я никогда больше не буду вместе с тобой. Я не буду там, где находишься ты. Я уйду в долину Кедра». И вот, когда осветилась земля и наступил 2-й день, Рехарахте засиял, и они увидели друг друга. И юноша заговорил со своим старшим братом и сказал: «Ты гонишься за мной, чтобы убить меня из-за клеветы, даже не выслушав того, что скажут мои уста. Ведь я же твой младший брат, и ты для меня все равно, что отец, и твоя жена для меня все равно, что мать. Разве не так? Когда я был послан, чтобы принести для нас семян, твоя жена сказала мне: пойдем проведем вместе часок, поспим. И смотри, она извратила это перед тобой». И он поведал ему все, что произошло у него с его женой. И он поклялся Богом Рехарахте, говоря: «Ты пришел со своим копьем убить меня из-за клеветы, ради грязной девки». Он взял тростниковый нож, отсек свой детородный член, бросил его в воду, сом проглотил его. Он ослабел и стал жалок. Сильно-сильно защемило сердце у его старшего брата. Он принялся громко оплакивать его, не имея возможности из-за крокодилов переправиться туда, где находился его младший брат. И его младший брат позвал его и сказал: «Ведь вот ты вспоминаешь о плохом, а разве ты не можешь вспомнить и о хорошем, или о чем-нибудь, что я делал для тебя? Так отправляйся же к себе домой и заботься сам о своем скоте, так как я не останусь там, где находишься ты. Я уйду в долину Кедра. Ты же вот что должен будешь сделать для меня. Ты придешь позаботиться обо мне, если узнаешь, что со мною что-то приключилось. Я вырву свое сердце и положу его на цветок кедра. Но когда кедр срубят,
и он упадет на землю, и ты придешь искать его, то если ты проведешь в поисках его даже 7 лет, пусть это тебе не надоест. А когда ты найдешь его и положишь в чашу прохладной воды, я оживу, чтобы отомстить тому, кто совершил преступление против меня. Ты же узнаешь, что со мною что-то приключилось, когда ты возьмешь в руку кружку пива, и оно сильно вспенится. Немедли, когда это случится с тобой. И он отправился в долину Кедра. Его старший брат отправился к себе домой. Рука его лежала на его голове. Он был посыпан прахом. Он прибыл к себе домой, убил свою жену и выбросил ее собакам. И вот спустя много дней после этого его младший брат был в долине Кедра. Никого не было с ним. Весь день он проводил в охоте на зверей пустыни, а вечером он возвращался спать под кедр, на цветке которого лежало его сердце. И вот спустя много дней после этого он выстроил себе своими руками замок в долине Кедра, полный всякого добра, так как он хотел обзавестись собственным домом. Однажды он вышел из своего замка и встретил богов Энеады, которые странствовали, заботясь о своей стране. И боги Энеады поговорили между собой и сказали ему: «Эй, Бата, телец Энеады, ты здесь один после того, как ты покинул свой родной город из-за жены Анупа, старшего брата? Узнай же, его жена убита, и ты отомстил ему за все причиненное тебе зло». У них сильно-сильно болело сердце за него. И Рехарахти сказал Хнуму: «Ах, сотвори женщину для Баты, чтобы он не оставался одиноким». И Хнум сделал ему подругу. Во всей стране не было женщины прекраснее ее. Семя каждого бога было в ней. И 7 хатор пришло взглянуть на нее. Они изрекли едиными устами: она умрет от меча. И он желал ее сильно-сильно. Она жила в его доме, а он проводил весь день в том, что охотился на зверей пустыни, приносил их и клал перед ней. Он говорил ей: «Не выходи наружу, чтобы море не похитило тебя, ведь я не могу спасти тебя от него. Ибо я женщина, как ты, а мое сердце лежит на цветке кедра, и если его кто-нибудь найдет, я должен буду сражаться с ним». И он открыл перед ней все свое сердце. И вот спустя много дней после этого Бата отправился охотиться по своему ежедневному обыкновению. Тогда девушка вышла погулять под кедром, находившимся возле ее дома, и она заметила, что море погнало за ней волны. Она бросилась бежать от него и вбежала в свой дом. И море крикнуло кедру: «Схвати мне ее!» Кедр принес прядь ее волос, и море принесло эту прядь в Египет и положило ее там, где находились прачечники фараона. И благоухание от этой пряди волос проникло в одежды фараона. Бранились с прачечниками фараона, говоря: «Запах умощений в одеждах фараона».
стали браниться с ними ежедневно, и они не знали, что им делать. Начальник прачечников фараона отправился на береговую насыпь. Его сердце сильно-сильно печалилось вследствие того, что с ним ежедневно бранились. Он остановился и встал на песке, как раз напротив пряди волос, находившейся в воде. Он приказал спуститься, и ее принесли ему. Нашли, что запах ее очень-очень приятен, и он отнес ее фараону. И привели песцов и ученых фараона, и они сказали фараону, что до этой пряди волос, то она принадлежит дочери Рихарахте, в которой есть семя каждого бога. Это дар тебе от другой страны. Пошли гонцов во все чужеземные страны искать ее. Что же касается гонца, который поедет в долину Кедра, пошли с ним много людей, чтобы привести ее. Его Величество сказал: «Очень-очень хорошо то, что вы говорите». И их отправили. И вот спустя много дней после этого люди, которые отправились на чужбину, вернулись, чтобы сделать донесение Его Величеству. Но те, кто отправился в долину Кедра, не вернулись. Их убил Бата. Он оставил только одного из них, чтобы сделать донесение Его Величеству. И Его Величество снова послал много солдат, а также воинов на колесницах, чтобы привести ее. С ними была женщина, которую снабдили всевозможными красивыми женскими украшениями. И женщина пришла в Египет вместе с нею, и радовались ей во всей стране. И Его Величество сильно-сильно полюбил ее. Они возвели ее в ранг великой Шепсет. И они беседовали с нею, желая выведать у нее, в чем сокровенная сущность ее мужа. Она сказала Его Величеству: «Прикажи, чтобы срубили кедр и разрубили его на куски». Послали воинов с их орудиями срубить кедр. Они прибыли к кедру. Они срезали цветок, на котором было сердце Баты. Он упал мертвым в тот же миг. И вот, когда наступила ночь, его Баты сердце напиталось водой. Бата задрожал всем телом. Он стал смотреть на своего старшего брата, а сердце его еще находилось в чаше. Ануб, его старший брат, взял чашу прохладной воды, в которой находилось сердце его младшего брата. Он дал ему выпить ее. Его сердце стало на свое место, и он сделался таким, каким он был прежде. И они обняли друг друга, они говорили друг с другом. И Бата сказал своему старшему брату: «Смотри, я превращусь в огромного быка с шерстью различных красивых цветов, сущность которого неизвестна, и ты сядешь на мою спину и будешь сидеть, пока не взойдет солнце. Затем мы окажемся там, где находится моя жена, чтобы я мог отомстить ей за себя. И ты отведешь меня туда, где находятся они, потому что они осыплют тебя милостями, и тебя наградят серебром и золотом за то, что ты привел меня к фараону, так как я буду великим чудом, и мне будут радоваться во всей стране. Затем ты отправишься в свое селение». И вот, когда земля осветилась и наступил второй день,
Бата принял обличье, о котором он говорил своему старшему брату. И Ануб, его старший брат, сел к нему на спину на рассвете. Он прибыл туда, где находились они. Дали знать о нем его величеству. Он осмотрел его. Он сильно-сильно обрадовался ему. Он совершил для него большое жертвоприношение, говоря: «Это великое чудо, то, что произошло». Радовались ему во всей стране. И вес быка возместили ему старшему брату серебром и золотом. Он снова зажил в своем селении. Ему пожаловали много людей и много всякого добра. Фараон любил его сильно-сильно, сильнее, чем кого бы то ни было во всей стране. И вот спустя много дней после этого он вошел в кухонное помещение. Он остановился там, где находилась Шепсет, и заговорил с ней. «Смотри, я еще жив». Она сказала ему: «Кто же ты такой?» Он сказал ей: «Я Бата. Ты ведь знаешь, что когда ты заставила срубить кедр для фараона, то это было сделано из-за меня, чтобы лишить меня жизни. Смотри, я еще жив, я бык». И Шепсет сильно-сильно испугалась того, что ей сообщил ее муж. И он вышел из кухонного помещения. Его Величество сел и провел с ней приятный день. Она наливала напитки Его Величеству. Они были очень-очень ласковы с ней. И она сказала Его Величеству: «Поклянись мне Богом, говоря: то, что скажет Шепсет, я выслушаю это ради нее». Он выслушал все, что она сказала. «Позволь мне отведать печени этого быка, потому что он ведь ни на что не годен», — сказала она ему. Они были сильно-сильно огорчены из-за того, что она сказала. Сердце фараона сильно-сильно болело за него. И вот, когда осветилась земля и наступил второй день, возвестили о великом жертвоприношении, о торжественном принесении в жертву быка. Прислали главного царского мясника Его Величества, чтобы совершить заклание быка. Затем совершили его заклание. И вот, когда он уже лежал на плечах людей, он пошевелил своей шеей и уронил по капле крови возле каждого из косяков ворот Его Величества. Одна оказалась по ту сторону от великих врат фараона, другая — по другую сторону. Из них выросли две большие персеи, одна лучше другой, и пошли сказать Его Величеству: «Две большие персеи, великое чудо для Его Величества, выросли этой ночью возле великих врат Его Величества». Радовались им во всей стране, они принесли им жертву. И вот спустя много дней после этого Его Величество появился в окне из ляпис-лазури с гирляндой из разных цветов на шее, и он воссел на колесницу из золота. Он выехал из дворца, чтобы посмотреть на Персеи, и Шепсет ехала позади фараона. И Его Величество сел под одной Персеей, Шепсет под другой. И Бата заговорил со своей женой: «Агал Гунья, я Бата, я еще жив наперекор тебе. Ты ведь знаешь, что ты из-за меня заставила фараона срубить кедр. Я превратился в быка
ты заставила убить меня». И вот спустя много дней после этого Шепсет стала наливать напитки его величеству. Они были ласковы с ней, и она сказала его величеству: «Поклянись мне Богом, говоря, то, что Шепсет скажет мне, я выслушаю это ради нее. Так должен ты знать». Он выслушал все, что она сказала. Она сказала: «Вели срубить обе Персеи и сделать из них красивую мебель». И выслушали все, что она сказала. И тотчас же его величество послал искусных мастеров. Стали рубить Персеи фараона. И жена царя Шепсет присутствовала при этом. И одна щепочка отлетела. Она попала в рот Шепсет. И та проглотила ее и забеременела в один миг. Они сделали из Персеи все, что она пожелала. И вот спустя много дней после этого она родила сына. Пошли сказать его величеству: «У тебя родился сын». И его принесли. Приставили к нему кормилицу и нянек, радовались ему во всей стране. Они сели и провели счастливый день, стали растить его. Его величество сразу же сильно-сильно полюбил его. Они возвели его в сан царского сына страны Куш. И вот спустя много дней после этого его величество сделал его наследным принцем всей страны. И вот спустя много дней после этого, после того, как он пробыл долгие годы наследным принцем во всей стране, его величество улетел на небо. И они сказали: «Возмездие! Пусть приведут ко мне моих великих советников его величества, чтобы я мог поведать им все, что случилось со мной». И привели к нему его жену. Он судился с нею перед ними. Дело решили в его пользу. Привели к нему его старшего брата. Он сделал его наследным принцем во всей своей стране. Он пробыл 30 лет царем Египта. Когда он умер, его старший брат занял его место в день его кончины. Завершено благополучно в мире. Для песца сокровищницы фараона Кагабу, равно как для песца Хори, песца Мириемопи, изготовил писец Энана, владелец этой книги. Кто будет хулить эту книгу, тому будет Бог тот противником.